Sărcii urâtra ai prasul rupăm, rupăm tăsa grăța muricurim, maturim gustul my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmate Paramarada Tamaguru Parapanna, Mittarila Parish Om Vishnupara, Ashtodara Satasvi Rupa Anugajarivaya, Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою шаштангу дандавать Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, Нитья Вилуправишты, Овум Вишнупада, Штотара, Шата Шри, Рупа Нога Чаривари, Шилы Бхакти Веданты, Нараяны Госвами Махараджи. Secondly, I offer my pranam thousands of times to the lotus feet of my Param Gurudev, to Sri Prabhupada and all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандавать пранаму лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to the Sangha of Vaishnavas and Vaishnavas and Vaishnavas. Гурмат, какие?
Today we are honoring, we are observing the most important day, that is the appearance day of Srila Narottam Das Thakur. Ishwarera Janma Titi Jaino Pavitra. Say Mata Vaishnavara Titira Charitra. It is said that just as the appearance day of the Supreme Lord, Sri Krishna, such as Janmasthami, Gauru Punima, Narasingha Chaturdasi, and other holy days, just as these days are pure and transcendental, so similarly, the appearance days of great Vaishnavas are equally glorious. Говорится, что подобно тому, как дни явления Шри Кришны и его разных аватар, такие как Джанмаштами, Гауру Пурнима, Нарсимха Чатурдаши и так далее, обладают очищающей и возвышающей силой, дни явления чистых вайшнавов обладают не менее очищающим воздействием на всех, кто почитает их. Say Mata Vaishnava Titira Charitra means in the same way. So don't think that today is less important than Janmashtami. Что равнозначной силой обладает, поэтому не считайте, что сегодня менее значимый праздник, чем Джанмаштами. Because on this day, в этот день, one eternal and very intimate dear maid servant of Srimati Radhika, that is Champak Manjari, appeared in this world to distribute mercy to one and all. Потому что в эту лунную титхи очень горячо любимая, приближенная, вечная спутница, служанка Шримати Радики Чампак Манджари пришла в этот мир для того, чтобы облагодетельствовать всех тут. So, when such great personalities, the eternal associates of Radha and Krishna, or the eternal associates of Chaitanya Mahaprabhu, they appear in this world, this is an extraordinary moment. Когда вечные спутники Радхи, Кришна или Шри Чайтанья Махапрабху не сходят в этот мир, это удивительно благодарный день. So, on this day, one zamindar, that is a landholder, king, in the district of Gopalpur. В этот день один богатый землевладелец, in the village of Gopalpura, в районе Катури, near the Padma River, расположенно рядом с речкой Падмой, there was a Zamindar king, his name was Krishnananda Raja, Krishnananda Data. Там правил царь Кришнананда Дата, у него было очень много земель, ему принадлежало. And his wife Narayani Devi. А супругу звали Narayani Devi. And today, that is Magh Punima. The full moon day in the month of Magh, they had a son. И в этот день Магх Пурнима у них родился сын. And when he was born, the Brahmin astrologers, they calculated his horoscope. Когда мальчик родился, брахманы астрологи составили его гороскоп. And they told his father, the local king. И сообщили его отцу, царю, местному правителю. Oh, Maharaj Krishnananda. Maharaj Krishnananda. Your son will be a great scholar and a great saint. Ваш сын будет великим ученым и великим святым. And he will deliver countless people. И он спасет бесчисленных людей. After a short time, the time came for his Anaprashan ceremony. Когда наступил день, first grain samskar. Anaprashan церемония — это самскара, когда ребенка кормят зерном впервые в жизни. And for the benefit of his very beautiful boy. И ради своего сына, Krishnananda Datta, he gave so much charity to all the Brahmanas. То есть в честь своего сына, для его благополучия, царь щедро раздавал подаяние в этот день всем. He kept the boy's name Narottama. И мальчика нарекли Narottama. It's the name of Krishna. Это имя Кришны. He is Purushottama. Purushottama. So, from childhood, he did not want to play mundane games. С раннего детства мальчика не интересовали никакие мирские игры или утехи. He was attracted to kirtan. Он очень любил kirtan. And hearing shastra. И любил слушать шастру. When he went to school,
Everyone was astonished that only hearing once he remembered everything from his teachers. У него была блестящая память, он на ходу запоминал все, что преподавали в школе, и учителя восхищались его способностями. He quickly became expert in Vyakaranam, Sanskrit grammar, and kavya, and in poetry. Он был отличником, он овладел и санскритом с легкостью, и поэзией, и кавьей. And his father had a brother. У отца был брат. His younger brother, his name was Purushottam. Младший брат, то есть дядя, его звали Purushottam Datta. And he had a son named Santosh. А у Purushottama был сын Santosh. So Santosh was Narottam's cousin brother. То есть Santosh был двоюродным братом Narottama. They had a very loving relationship. Они дружили с детства. So when he was a boy, his appearance was in about, it's not known exactly, but it was about 1520. Точную дату не знаю, но говорят, что это был 1520 год. Now consider, Sri Chaitanya Mahaprabhu was born in 1486. Махапрабху родился в 1486. At the age of 24, he accepted the renounced order of life and he went from Navadvip to Puri. And that was in the year 1510. В 1510 году, когда Махапрабху было 24, он принял саньясу и отправился в Джаганнатха Пури. So, with his tours of South India and coming and going backwards and forwards to Vrindavan, that was another 6 years. То есть еще 6 лет ушло на странствие по Южной Индии, посещение Вриндавана. So that's 1516. То есть это уже 516 год получалось. 1520. So, when Chaitanya Mahaprabhu was traveling on his way to Vrindavan, he came to Kanaivatsala. So this is some years, just a few years before Narottamdasakur was born. Это было за несколько лет до того, как родился Шрила Нараттамдаса. Нароттам, Нароттам! И вдруг Махапрабху громко стал кричать: Нароттам, Нароттам! And Нитянандапрабху was wondering, who is Нароттам? Who is Нароттам? Это заинтриговало Нитянандапрабху. Он думал, кто такой Нароттам? So Чайтанья Махапрабху said to Нитянандапрабху, oh, Prabhu, you don't know your own glories. Читание Махапрабху сказал Нитянанде Прабху, что, о, Прабху, тебе неведомо собственное величие, собственная слава. Only time, when we were together in Jagannath Puri, I saw how you are weeping an ocean of tears in separation from Shri Krishna. Нитай, когда мы с тобой были в Джаганнатха Пури, я наблюдал за тем, как ты проливал океан слез, тоскую по Шри Кришне. So I collected all your tears. Я собрал все твои слезы. All of your love. Всю твою любовь. And I want to give it to Narottam. Я хочу отдать эту любовь Нараттаму. So he went with Nityananda to the Padmavati River. И он подошел к реке Падмавати вместе с Нитянандой Прабху. And he called out to the goddess of the river. Он призвал богиню этой реки. О, Падмавати! Падмавати! I am keeping this treasure of Krishna Prema here with you. Я оставляю это сокровище Кришна Премы тут под твоим присмотром. After some time, a boy will be born. Через некоторое время родится мальчик. And his name will be Narottam. Его нарекут Нароттам. So when he comes here, I want you to give this prema to him. Когда он придет к твоим берегам, я хочу, чтобы ты отдала эту прему ему. The goddess of the river prayed to Mahaprabhu, but how will I recognize him? Богиня Падмавати спросила, ну как я узнаю его? Mahaprabhu said, oh, when a young boy comes, and he enters into your water, and by the touch of his body, your banks overflow with waves, then you'll know it's Narottam, and you should give him this prema. Махапрабху объяснилось, что когда юноша подойдет к твоему берегу и зайдет в воду, ты выйдешь из берегов, и ты поймешь, что это он и есть. И отдашь ему вот эту прему. So, Mahaprabhu kept that prema there for him. И Махапрабху оставил там вот эту прему, сокровище премы для Нараттама. Now, when Narottam was a boy, of course, Mahaprabhu was still in this world, and he met with some devotees, and they told him,
about Gaur Nitai. В детстве народ там встречался с вайшнавами, которые рассказывали ему о лилах Гора Нитай, потому что Махапрабху был все еще в этом мире в это время. Пашупаки дюрю пашне видай и суни джарагу нагата. Oh, hearing the pastimes of Gaur Nitai, even stones will melt and birds will cry and beasts will cry. Слыша о лилах Гора Нитай, даже камни начинают плавиться, животные, птицы рыдают. So, hearing about Gaur Nitai, the young Narottam was very inspired. И слушая о Гаур Нитае, юный Наротам вдохновлялся все сильнее и сильнее. And from that time he was always chanting, Gaura Hari Bol Nitai, Gaura Hari Bol. One night in a dream, he had the darshan of Gaur Nitai. Однажды во сне он увидел даршан Гаур Нитай. And Mahaprabhu told him, "Go to the Padmavati River and take bath." И во сне в этом даршане Махапрабху сказал, "Отправься принять омовение в реке Падмавати." So when he woke up, he went to the river. And when he entered into the water, the banks overflowed. And he became in prema avesh, possessed with Krishna prema. His complexion changed. И цвет его тела изменился в этом. His face changed. Лицо поменялось полностью. How he walked and talked and looked, everything was transformed. Произошла полная трансформация. То есть походка изменилась. Все о нем стало как-то в нем другим. He was only 12 years old. Ему было всего лишь 12 лет тогда. When he went back to his home, his parents could hardly recognize him. Когда он зашел обратно, когда он вернулся домой, родители едва узнали его. And he had no interest in any worldly things. Он уже полностью утратил интерес ко всему мирскому. So his parents were very worried. Родители, конечно, начали сильно переживать. Because they saw he has no interest in becoming the next king and ruling over the zamindari, the land holdings. Их пугало его отсутствие интереса к наследству, к тем управлением землями, что, ну вообще к царству. So these wealthy landholder families, by caste, they were called Kayasta. По касте, по сословию, вот эти богатые землевладельцы назывались Kayasta. So they were not Brahmin. Они не были брахманами. They were not Kshatriya. Ни кшатриями, ни брахманами. They were not Vaishya. Не Вайшьями даже. There were some special category of Sudra that were very successful economically. Вот категория таких богатых Шудр была, состоятельных. So, Sri Chaitanya Mahaprabhu made his eternal associate appear in the Sudra family to show that Ye Bhaje, Ye Bhaje Sei Bara, Abhakta Hina Cha, Krishna Bhajani, Jate Nadi Kulani Vichar. In Krishna Bhajan, there is no consideration of someone's birth, caste, creed, race, gender, ashram, anything. То есть Махапрабху решил, что его приближенный спутник должен родиться в таком низком сословии, чтобы опять-таки донести до всех идей, что вайшнавы вне касты вообще. Единственная категория – это вот кто совершает баджан, он великий. And those who are not doing bhajan, find them, alas, alas, their life is wasted. А те, кто не совершает баджан, они никчемные совершенно. So they saw that their son was not interested in inheriting the land holdings. Родители переживали, что у сына не было никакого интереса к тому, чтобы унаследовать все эти земли.
They thought he might run away from home. Они уже стали подозревать, что может он вообще сбежит из дома. To be with the Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu. И присоединиться к Chaitanya Mahaprabhu и Nityananda Prabhu. So they kept a guard with him. То есть они представили стражника к нему. To watch him all the time and make sure that he would not go. Чтобы он всегда наблюдал за ним, чтобы тот не убежал из дома. So gradually, time was going by. Так прошло много времени. And Krishnananda Datta and Narayani passed away. И родители со временем ушли из этого мира. So by then, Mahaprabhu had also left this world. Но к тому времени уже и Махапрабху не было на земле. And Srila Narottamdas Thakur, he decided, I will leave everything and go to Vrindavan. Srila Narottamdas Thakur решил оставить все и уйти во Вриндаван. Because you know, Rupa Goswami and Sanatana Goswami and other associates of Chaitanya Mahaprabhu were there. Он знал, что там живут приближенные спутники Чайтаньи Махапрабху, Рупа, Сарнадны и другие возвышенные вайшнавы. So, he, though he had inherited the kingdom, he gave it to his cousin brother Santosh. То есть все это царство, земли, которые он унаследовал от родителей, он отдал своему двоюродному брату Сантошу. So he became Maharaj Santosh. А тот стал, откуда он стал? The king of Gopalpur. Махараджем Сантошем, царем Гопалпура. And young Narottam went running to Vrindavan. А юный Нарадам бегом бросился бежать во Вриндаван. He was running day and night. Бежал днем, ночью. He would sometimes collapse in exhaustion and just sleep in the barn of some cowherd man in the goshala. От усталости он просто падал и где-то останавливался на ночлег в чем-то там хлеву, в сарае у кого-нибудь. After taking a little milk, then he would continue on his way. Он просил немного молока и продолжал свое путешествие. He became very emaciated. Очень похудел за это время. And with cuts and bruises everywhere. Ноги были порезаны, там в шрамах, в синяках. And one day he just collapsed. Однажды просто он полностью. With hundreds of miles. Он уже прошел столько сотен километров, просто уже рухнул от усталости. So at that time, one very beautiful Brahmin with golden complexion came to him and brought him a cup of milk. Он лежал совершенно уже неподвижно без сил, и вдруг такой прекрасный Брахман с золотистой кожей подошел к нему и принес ему кувшин молока. But he fainted. Но народ даже не мог выпить, у него не было сил. Unconscious. Он просто вырубился полностью уже от усталости. Rupa Goswami and Sanatana Goswami came to him. Но когда он пришел в себя, он увидел перед собой руку и Санатана Госвами. Они приподняли его. And they made him drink the pot of milk. So, Mahaprabhu has brought this milk for you. You should drink it. All your fatigue will go away. Приподняли ему голову и стали поить молоком. Ну что же это молоко стоит? Махапрабху принес тебе это молоко. Ты тут же все твои силы вернутся к тебе и здоровье. Ты выпей этого молока. So then he drank that milk. And all of his injuries, they all went away and he felt refreshed. И он выпил молока и действительно почувствовал такой прилив бодрости и сил, и все эти ранки зажили тут же на его теле. So, the day that he ran away from home was Kartik Purnima, the full moon day in the month of Kartik. Тот день, когда он убежал из дома, это было Картика Пурнима, полнолуние, месяц Картики. When he arrived in Брадж-Мандал, когда он прибыл наконец-то во Враджа-мандалу, there he met with Srila Jiva Goswami Pada. Там он познакомился с Srila Jiva Goswami Pada. Srila Rupa Goswami and Sanatana Goswami. They had departed from this world. And at that time Srila Jiva Goswami became the head, the Prime Minister of the Vishva Vaishnava Raj Sabha. The Royal Assembly of Saintly Vaishnavas. К тому времени Жива. Of all dams in Puri, Navadvipa and Vrindavan, he was the chief. Все, к тому времени, когда Шрила Нараттамдас Такур прибыл во Врадж, Рупа Госвами Пад, Сананда Госвами Пад уже тоже ушли из мира. И к этому времени Жива Госвами Пад возглавлял всю как вайшнавскую ассамблею всех трех дам, был самым почетным вайшнавом. So, Srila Jiva Goswami told Narottam, one very dear associate of Chaitanya Mahaprabhu is here in Braj Mandal. By Kishori Kund, he's doing bhajan there, his name is Lokanath Das Goswami.
И Джива Госвами рассказал юным народам, что рядом с озером Кишори-Кунды живет очень приближенный, возвышенный спутник Чайтанья Махапрабху, чистый вайшнав Локанат Дастапур. Он сказал: отправься, его зовут Локанат Дастапур, найди его и прими прибежище у него. So, many years before, when Nimai Pandit was in Navadvip Dham, Lokanath Das Goswami and Bhugava Goswami, they were his two associates. And before he took sannyas, he told them, you should go to Vrindavan and do bhajan there, I will come. Много лет до этого, когда Чайтанья Махапрабху еще жил на Навадвип Дхаме, у него были приближенные спутники Локанат Дас Госвами и Бхугарбха Госвами. И еще до того, как Махапрабху принял саньясу, он сказал ему: отправляйтесь во Вриндаван. There were two disciples actually of Gadadhar Pandit. Оба были учениками Гададхар Пандита. And they were the first two of our Gaudiya Goswamis to go to the Брадждам. Первые два Гаудия Вайшнава, которые отправились во Брадждаму. So, Lokanath Das Goswami, he was waiting there for Mahaprabhu, because he thought Mahaprabhu would take sannyas and come to Vrindavan, but instead Mahaprabhu went to Puri. Так как Махапрабху поведал им заранее, что я приму саньясу и присоединюсь к вам во Брадже, были вместе баджану совершать. Они отправились, они там ждали его, ждали. Но Махапрабху после саньясы уже оказался в Джаганнатхапуре. So Lokanath Das Goswami was feeling so much separation, he wanted to meet Mahaprabhu again. So he traveled on foot all the way to Puri, but when he got there, he found Mahaprabhu had gone to South India. И Lokanath Das Goswami уже не мог терпеть и ждать его там. Он решил: я отправлюсь тогда хотя бы на даршан Махапрабху в Джаганнатхапуре. Он пешком отправился в Пури, прибыл туда, ему уже сказали, что Махапрабху уже тут нет, он отправился путешествовать по Южной Индии. So then, Lokanath Das Goswami went to South India to find him. But while he was wandering in South India, Mahaprabhu arrived back in Puri. Lokanath Das Goswami последовал тогда, пытаясь найти Махапрабху в Южной Индии, но к тому времени Махапрабху уже вернулся в Пури. Then when Lokanath Das Goswami finally arrived in Puri, Mahaprabhu had gone to Vrindavan. Когда Lokanath Das Goswami наконец-то вернулся обратно в Пури к Махапрабху, Махапрабху уже ушел во Вриндаван. So then again he went back to Vrindavan. He should have said that. When he got to Vrindavan, by then Mahaprabhu had come back along the Jamuna River and he was in Prayag giving teachings to Rupa Goswami. Но пропустил, он дошел до Вриндавана, но Махапрабху уже другим путем пошел обратно и в Праяге давал наставления Рупе Госвами. So then Lokanath Das Goswami decided, I have to go to Prayag. Lokanath Das Goswami said, then I'll go to Prayag. I'll go tomorrow, for sure. He thought, tomorrow I'll go to Prayag, точно. But in a dream, Chaitanya Mahaprabhu greeted him. Во сне к нему пришел Чайтанья Махапрабху. He said, please, stop going everywhere. Хватит бегать по всему, пожалуйста, уговорись уже. I am always with you. Я всегда с тобой. When you are doing Harinam Sankirtan, doing bhajan, I'm always with you. Когда ты поешь или там санкиртану, когда ты поспеваешь дьяволу, когда ты совершаешь баджану, я всегда рядом с тобой. Не надо больше тебе никуда путешествовать, оставайся тут во Брадже. So then, Lokanath Das Goswami, he was always staying alone in the forest and chanting the holy names and serving his deities Sri Radha Vinod. И Lokanath Das Goswami, он уединился, он все время находился в уединении, совершал баджану, непрерывно повторял святые имена и служил своим божествам Шри Радха Винод. He was a Vivektananda. Он был Vivektananda. That means he liked to be completely alone and not see anyone or talk to anyone. So he can just be absorbed in chanting. Он любил уединение полное, не хотел ни с кем общаться, ни о чем разговаривать, он хотел просто спокойно повторять святые имена. So he was doing nirjan bhajan. То есть вот он действительно совершал нирджан бхаджан. Don't try to do nirjan bhajan. Но вы не смеете совершать нирджан бхаджан. Nirjan bhajan, if you try to just be alone and chant, you'll find that Maya will come and strangle you. Как только вы попытаетесь спрятаться куда-то, думая, что вы будете спокойно воспевать святые имена, Майя тут же вас там найдет и задушит. Nirjan bhajan means when a person, by serving their Gurudev in the association of Vaishnavas, his heart has become completely purified and praying has come, and that person is, as Mahaprabhu said, yugayetam nimeshena chakshusha pravishayetam shunyayetam jagat sarvam govinda virahe namah.
In separation from Govinda, they see that the entire universe is shunya, empty. This is Nirjan Bhajan. Что такое Нирджан Бхаджан? Когда сердце человека осветилось в процессе служения миссии своего Гурудева, в процессе воспевания святых имен, когда в его сердце начинает пылать пламя разлуки любви к Кришне, вот тогда это пламя испепеляет все вокруг, ему кажется, что мир стал пустыней. Просто вот и никого там нет. Вот это Нирджан Бхаджан, вот это уединение настоящее. Нирджан means Нир Вишайджан. Not being with sense interests. То есть Нирджан Бхаджан это просто не находиться рядом с теми, кто хочет наслаждаться. So to always be with sadhus and vaishnavas, this is also Nirjan. То есть истинный Нирджан, избегайте общения. Because they are not material people. С мирянами, а общайтесь с вайшнавами, потому что вайшнавы трансцендентны, то есть они не миряне, они не помеха в вашем баре никак. So he was a Paramahamsa, he cannot be imitated. Но Локонидас Госвами, он был Парамахамсой. Until you come to that stage. Поэтому его имитировать не следует. То есть, если вы дорастете до его уровня естественным образом, конечно же, вы можете уйти уединиться. So he had made a vow, I will not accept any disciples. И он дал ответ, что учеников принимать не будет, он не хотел учеников. But previously Mahaprabhu said, I will be your disciple. Но ранее, когда еще Махапрабху общался с ним, он сказал ему, я стану твоим учеником. So did Mahaprabhu tell a lie? Махапрабху обманул его? No, because all his love he had kept. So in the form of Narottama Das Thakur, he was to in the future become his disciple. No, нет, он сказал правду, потому что всю эту любовь прему он передал через речку Падмавати Нароттаму, и потом уже в облике Нароттама стал учеником. So, actually Narottama Das at this point, Narottama Das, he went to approach Lokanath Das Goswami. And he fell at his feet. Oh, Goswami, please accept me. Goswami, пожалуйста, примите меня в ученики. Who are you? Lokanath Das Goswami said, а ты кто? I am your most worthless and unqualified servant. Please accept me. Я ваш самый никчемный слуга. Примите меня, пожалуйста. Lokanath Das Goswami said. Lokanath Das Goswami сказал. I myself have not attained the service of Gauranga. Я сам не достиг служения Гауранги. So how can I accept any service from you or anyone else? Как я могу принимать служение от тебя или кого бы то ни было другого? I'll not accept any service. Go, go, go. Никакого служения принимать я не буду, поэтому покинь меня, пожалуйста. So then, young Narottama, he was not deterred. Но young Narottama не сдавался. He thought somehow I must attain his mercy and his shelter. Он поставил перед собой задачу, чтобы получить милость Локонатха Дас Такура и возможность служения ему. There was one place in the forest, some distance from where he used to stay to bhajan. He used to go some distance into the forest, and there that was his restroom. И вдали от бхаджан кутиры Локонатха Дас Такура была полянка в лесу, куда он ходил в туалет туда. So Narottama Das Thakur, he used to come there in the middle of the night and clean the place. Narottama Das Thakur стал приходить ночью туда на эту полянку и все там очищать. He used to filter some soil to make a pile of very fine earth, which is used for cleaning the hands. То есть отшельники они используют почву земли, чтобы вычистить руки после туалета. И Narottama Das Thakur он измельчал землю в такой порошочек, как песочек мягкий, и делал такие горки этого песочка, чтобы Махарадж мог с легкостью взять и использовать для очищения рук. He would keep some water there. Приносил воду туда. And he had a broom and he swept and made it very nice. И сделал себе веник такой, и все веником там подметал каждый день. When he was sleeping, he used to talk to the broom. И когда он подметал там веником, он еще разговаривал с ним. And with tears streaming from his eyes, he held the broom to his heart and said, oh broom, by your power, I will be able to attain the service of Radha and Krishna. И он прижимал веник к сердцу, говорил, веник, благодаря тебе я обрету служение Радхе и Кришне, благодаря твоему содействию. So in this way, he was very humbly and very lovingly trying to do some menial service
очень искренне и с великим уважением, с любовью он нашел себе вот такую возможность какого-то служения для Локанатха Дасагасвами. So Локанатха Дасагасвами, though he was always absorbed in bhajan, one day he noticed, this is someone is coming and cleaning in this place. Локанатха Дасагасвами, несмотря на то, что он был погружен в bhajan, все, что он не мог не заметить со временем, что что-то подозрительно тут очень чисто на этой лужайке, тут все так комфортно сделано, тут постоянная чистота. But I don't want to accept service for anyone. Он думал, явно кто-то тут убирается, но я не хочу ничего служения. So tonight I'll hide in the bushes and sit chanting japa and wait, and when that person comes, I'll catch him. Yeah, так, сегодня ночью я тут останусь воспевать, и спрячусь в кустах и увижу, кто это тут делает все. So и поймаю его. In the middle of the night he was. И ночью он воспевал джапу там рядом с лужайкой. Well, Narada Sakur came with his group. And began to sweep. And Lokanatha Swami came out, hey, hey, who are you? What are you doing? Oh, please accept me, otherwise my life is useless. Пожалуйста, примите меня своим учеником, иначе моя жизнь будет полностью бессмысленной. Локанатха Госвами was feeling actually ashamed. Локанатха Госвами стало как-то стыдно по-настоящему. He is a young prince. Он думал, юноша из богатой семьи, то есть прям ну как царской правители. And now he is doing this unclean service for me. А сейчас вот это он грязной работой занимается ради меня. He is used to living in a palace. Он жил, привык, провел все детство, юность во дворце. And having all comforts. С комфортом, с роскошью. But if he will take shelter me, I cannot provide him with anything. Если он примет прибежище у меня, я ничего предоставить ему не могу материального, никакого комфорта. So Lokanatha Goswami said, look, I cannot provide you with shelter or food or clothing or anything. Lokanatha Goswami сказал, юноша, ты понимаешь, что я никак позаботиться о тебе не смогу. Я не смогу предоставить тебе ни жилье, ни одежду, ни еду. Narottam said, oh, Gurudev, on that day, when there is no longer a flat piece of ground on the earth where I can lie down, then I'll say, Gurudev, where shall I sleep? Narottam Das Thakur, услышав это, он сказал, о, Гурудев, в тот день, когда на земле исчезнет ровное местечко, на которое я могу лечь и спать, то тогда я попрошу тебя выделить мне жилье. О, Гурудев, on that day, when the fruit no longer falls from the trees, then I'll say, Gurudev, what shall I eat? Лишь в тот день, когда плоды перестанут падать с деревьев, я обращусь к тебе с вопросом, Гурудев, что мне кушать? And when that day comes, when in the cremation ground, before they burn the body, they take the cloth off it and throw it away. On that day, they no longer throw away the cloth from the dead bodies in the cremation ground. Then I'll say, oh, Gurudev, what do you like wear? Лишь только тот день, когда в крематориях перестанут отбрасывать старую одежду с трупа, перед тем, как сжечь труп, и тогда я тебя спрошу, Гурудев, что мне носить? Then, Lokanatha Goswami's heart melted. Tears came in his eyes. Сердце Lokanatha Goswami дрогнуло, слезы потекли из глаз. And he accepted Narottam Das as his disciple. И он дал прибежище Narottam Dasu. And he gave him Diksha on Shravan Purnima. So he was born on? Он родился Magha Purnima. He left his home on? Из дома убежал Kartik. Kartik Purnima. And he received Diksha on? Shravan Purnima. Very good. So then, he was serving his Gurudev. And Lokanatha Goswami told him, you should study the Shastra from Jiva Goswami. So he went to Srila Jiva Goswami. And at that time, some other Vaishnavas came.
One is name of Srivas. И тогда Наратам Дас такой отправился к Джива-Гасвами. В это время прибыли еще некоторые вайшнавы. Одного звали Шринивас. He was a disciple of Гопалбхата Госвами. Он был учеником Гопалбхаты Госвами. And the other was a disciple of Бридай Чайтанья. His name was Кришнадас. И также туда прибыл к Джива-Гасвами Кришнадас, ученик Бридай Чайтанья. Later he will become famous as Шамананда. Позже он станет, будет зваться Шьямананда. So, these three Vaishnavas from three different Diksha Gurus, they were all taking Shiksha from Srila Jiva Goswami. И вот эти три Вайшнава, каждого из которых была Дикша от другого духовного учителя, втроем они приняли прибежище и получали Шикшу у Джива Госвами. And they studied for years, and he taught them all Bhaktirasamrita Sindhu, Ujjvala Nilamani, of Rupa Goswami, and Brihat Bhagavatamrita of Sanatana Goswami, and his own Satsangarbha and Gopal Champu, and so on. И он обучал их Бхактирасамрита Синду, Ужвала Ниламани, Рупа Госвами Пада, обучал своим сандарбам, то есть в течение многих лет они обучались Брихат Бхагаватамриту Санатана Госвами Пада. So, by this, this is a practical teaching for us. Вот это важный урок для нас всех. It's important to try to go deeply into the writings of our Госвами. Очень важно погрузиться глубже в изучение, понимание произведений наших Госвами. Otherwise, what are you preaching? Иначе о чем вы говорите? You have not understood what the subject is. Что вы проповедуете другим, если вы даже сами не вниклись в том, в наше учение, как для вайшнавцев? So they carefully studied under Jiva Goswami's very capable guidance. То есть под руководством, авторитетным руководством Джива Госвами, они старательно годами изучали все эти шастры. And when they graduated from his school, then he gave them titles. Наратам Дас became Наратам Дас. И вот когда они закончили образование, тогда на выпускном они получили титулы. Наратам Дас стал Наратам Дас Такур. Сринивас became Сринивас Ачарья. Сринивас стал Сринивас Ачарьей. And Кришнадас became Шамананда Пандит. И Кришнадас стал Шьямананда Пандитом. So one day, Наратам Дас Такур was sitting and chanting Харинам with his Gurudev Lokanath Das Goswami. Однажды Наратам Дас Такур сидел и спевал Харинаму рядом со своим Гурудевом Локанат Дасом Госвами. And there was one Brijvasi farmer, and he had been working in the hot sun and he became very thirsty. Один местный Брижбаси фермер, который много часов уже работал под палящими лучами солнца, он испытывал жажду и очень хотел пить. So he saw there some sadhus there. They probably have some water. He came. Oh, can you give me some water, please? А тот фермер увидел издалека, что двое садху сидят, поспевают жабу. Он подумал, наверняка у них есть вода. Сейчас пойду попрошу. Подошел, сказал, дайте мне водички, пожалуйста. So Наратам Дас Такур took off his jumper mala and put it down. And then he bought some water and gave the water to that farmer. Шрила Наратам Дас Такур тут же отложил джапа малу, снял с руки, пошел, взял, набрал воды и дал фермеру выпить. Afterwards the farmer went away. Позже фермер ушел. Локанат Дас Госвами said, "You are not qualified to stay in Vrindavan." И тогда Локанат Дас Госвами сказал ученику, ты не достоин того, чтобы жить во Вриндаване. Because chanting the Mahamantra. Воспевание Махамантры. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. Is direct service to Radha and Krishna. Это непосредственное служение самим Радхе и Кришне. And leaving the service of Radha Krishna, you've gone to serve the body and senses of an ordinary worldly person. А ты прервал служение Радхе и Кришне, чтобы угодить телу и чувствам мирянина. So you should not stay here any longer. You should go back to Bengal. Go back to your Keturi, your village. Поэтому тебе не следует тут больше задерживаться. Отправляйся обратно в Бенгал, в Кетури. So you should understand that Srila Naratam Dasa Thakur is qualified to stay in Vrindavan. Как понять вот это произошедшее событие? Ну, прежде всего надо понять, что Srila Naratam Dasa Thakur чрезмерно достоин того, чтобы жить во Вриндаване. You should understand it in this way. Понять это нужно следующим образом. Ситуация. In Vedic culture, when a young girl is married, she leaves her home and she goes to live in the home of her husband.
в греческой культуре, когда юную девушку выдают замуж, она покидает отчий дом и переезжает жить в дом супруга. So now she has to learn so many duties. И там ее обучают всем навыкам хозяйственным. And she may make some mistakes. И она может делать ошибки, то есть делать что-то не так. But because it is the first time leaving a home and living with a new family that she does not know, so her heart is very tender and fragile. Ну, понятное дело, в этот момент она уязвима, потому что все детство, юность она провела в доме родителей, сейчас она живет с новой семьей, она травмирована, то есть она, ее легко обидеть и расстроить. If her mother-in-law will tell her, oh, you've done this wrong, you've done this wrong, she may have a nervous breakdown. Если свекровь начнет напрямую говорить, ты то не так сделала, вот это ты не так сделала, то легко довести девушку будет до приступа. So, when she makes a mistake, the mother-in-law doesn't say anything. But the mother-in-law chastises her own daughter. Oh, why did you leave the laundry in this room? То есть, если кровь прекрасно понимает, чтобы не вызвать нервный приступ в невестке, то она начинает отчитывать собственную дочь. То есть за то, что вот она видит невестка не так делает, не в угоду ей, она начинает своей дочери говорить, что ты вот так не так белье положила. And overhearing the mother-in-law chastising her own daughter, she says, oh, I also did that. I won't do that again. А невестка слышит, что свекровь ругает свою дочь за именно за очень похожее, что то, что она сама делала, думает, а ей не нравится, когда так кладут, я тоже так не буду класть. So when someone is very fragile, they cannot take the instruction directly. They have to be instructed in an indirect way. Нервных, взвинченных, уязвимых лучше напрямую там давать инструктаж, лучше так в поле их слуха что-то говорить кому-то про то, как надо все делать. So in this example. The mother-in-law in this example, in this analogy, is Lokanath Das Goswami. И в этом примере свекровь это Локонатх Дас Госвами. And the daughter is Сринаратам Дас Такур. Дочка это Сринаратам Дас Такур. And the new fragile daughter-in-law. А нервная травмированная невестка. Is who? Это кто? Us. Yes. Это мы, правильно. Because we don't want to hear it. Нам неприятно это слышать. As long as the jiva is confused about his spiritual identity, пока джива находится в заблуждении по поводу своего духовного я, then he's convinced that doing welfare work, like opening schools and hospitals and helping poor people and so on, well, this is very valuable. Что те, кто считает себя хорошими людьми, если они находятся, недопонимают свою духовную природу, они верят искренне, с полной убежденностью, что помогать другим это хорошо, помогать там больным, голодным, заниматься благотворительной деятельностью, открывать больницы, там кормежки всякие, что это достойное времяпровождение. He thinks it's very valuable. Они думают, наоборот, это очень достойно и уважаемо так делать. He cannot understand that everyone's karma, their happiness and distress is fixed. Дело не понимает. And he can't do anything to change that. Что все уже в карме других людей, в их судьбах, хорошее, плохое, но зафиксировано, мы никак повлиять на это не можем уже. So when you try, you actually don't change anything, you just become entangled in that web of karma. И когда мы лезем со своей помощью за кого-то что-то делать, мы на самом деле ничего не изменим в их судьбе, но сами вовлечемся в эту паутину кармы и сами что-то там получим еще. The conditioned soul always is complaining, oh, everything is terrible. Чтобы условно живы люди сетовать, что мир плох, что все так тяжело, что все ужасно. This is a criticism of envy of God. Но когда мы жалуемся на ситуацию, мы жалуемся на Бога, то есть не так все сделал. Everything is fine. На самом деле надо понять, что все идеально. Nothing bad ever happened in the past, the present, or the future. Ничего плохого никогда не случилось ни в прошлом, не случается ни сейчас, и не случится в будущем. So, all the living entities are undergoing their karma. The only problem is their Все живы находятся в этом потоке кармы и прорабатывают эту карму. И главная проблема, действительно, что не так, это то, что все не заинтересованы в Кришне, всем забыть Кришна. Боли сей джив анагир бахимука атеева майтари де сансара дука. All the karmas, the living entities undergoing the suffering of material existence just because he forgot Krishna. Все вот эти кармические перипетии, в которых джива оказывается, это все, единственная причина этому всему,
То, что Джива забыла о Кришне. So Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur used to say, I don't accept that there's any famine or any shortage in the world. There's only one shortage. That's the shortage of Harikatha. По этой причине Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур был, я не признаю существования никакого голода, никакого нехватки чего-то в мире. Единственная нехватка в мире – это нехватка Харикатхи, и все. So try to solve this famine of Harikatha. Поэтому вы позаботьтесь, накормите всех, чтобы не было вот этого голода Харикатхи. Тавакатам ритам бхакта дживатам кавиви Those persons are really generous, they are really munificent and merciful who are distributing Tavakatamritam Krishna Katha. И только те, кто раздает Кришна Катху, воистину великодушны и щедры. So, Sri Narottam Das Thakur is like the daughter-in-law. And Lokanath Dasa Swami is instructing us, oh you fools, you are completely in Maya. И в этой ситуации, то есть Шрила Нараттама Такур играет роль дочки свекрови, а мы все невестки, и Локананда Госвами дает нам наставление, как вы глупцы. You want to give up the direct service of Radha and Krishna to become entangled in Maya. Вы готовы расстаться с возможностью служения Радхи и Кришне для того, чтобы вовлечься в Майю. There's another meaning to his words. Есть еще одна и другая интерпретация слов Локананда Даса. You're not qualified to stay in Vrindavan. Ты не квалифицирован жить во Вриндаване. That means you are qualified to spread the Харинам Санкиртан everywhere. Твоя квалификация повсюду проповедовать и распространять Харинам Санкиртан. So the instruction of Lokananda Das Goswami coincided with the instruction of Jiva Goswami. He told Narottam Srinivas and Shyamananda, I want you to take the manuscripts of the Goswami's books on a bullock cart, take them to Bengal, and there you can get them copied and distribute the books everywhere. So they became the first Харинам Санкиртан and book distribution party. И так произошло, что вот это наставление Локананда Даса Госвами совпало с наставлением Дживы Госвами, который попросил Нараттама Даса Такура, Шьямананду Пандита и Шринивас Ачарью взять все рукописи произведений Госвами, отвезти их в Бенгал, чтобы скопировать и начать распространять книги. То есть они были первой группой Харинам Санкиртана и распространения книг. So they set off, and as you know, on the way one night while they were asleep, the customs officers of the King Birhambir stole the whole bullock cart with all the scriptures. Они сложили все эти рукописи на повозку, запрягли буйвола и отправили там быка и отправились в Бенгал. Но одной ночью, когда они заночевали где-то, таможня, там какой-то чиновник таможенный царя Бира, они взяли и конфисковали всю эту повозку со всеми книгами. So that time Shrinivas Acharya, he knew the order of Lokananda Das Goswami to Narottam and said, oh, I'll stay here and I'll find the books. And you go ahead to Kethuri. And Shyamananda, you can go ahead to Utkal, to Orissa. И Шринивас Ачарья знал о том, что Локананда Дас Госвами сказал Нараттама Дас Такур отправиться в Катури обратно. Он сказал, давайте я тут останусь, я разыщу эти книги, а вы двигайтесь вперед и отправляйтесь в Катури, а ты, Шамананда Пандит, в Уткал. So, Локананда Дас Госвами had told him, I want you to go to Кардаха and establish the worship of Krishna and Гауранга Махапрабху there. И Локананда Дас Госвами повелел ученику отправиться в Кардаху и там основать поклонение Кришне и Гауранге Махапрабху. Because in Bengal he was famous as being a prince, but now he's completely taken shelter of the pure bhakti in the line of Chaitanya Mahaprabhu, so everyone will respect him and he'll be very influential. So учитель знал, что that was the thinking of Lokananda Das Goswami. Его ученик был родом со сословием из этой очень богатой семьи, он был вообще знаменитостью там, в его местности. И сейчас, когда все люди увидят, что бывший принц стал садху, то ему будет легко популяризовать
поклонение Гауранги Махапрабху и там Кришне там среди населения. So, Dharatamdas Thakur continued on his journey. Dharatamdas Thakur продолжил путь, в который. But on the way he visited many places. Но по пути он останавливался в разных местах. He went to Puri. Он посетил Пури. And there he met Mamu Thakur. И там он встретил Мамута Такура. That is the disciple of Gadadhara Pandit. After Gadadhara Pandit became uppercut from this world, he left the service of Gopitota Gopinath to Mamu Thakur. Mamu Thakur был учеником Gadadhara Pandita, как Gadadhara Pandit передал ему служение Тота Гопинатхи перед тем, как он сам ушел в мир. So, Srila Narottama Thakur came there, and Mamu Thakur told him, "Oh, one day Mahapu came here into the temple of Tota Gopinath, and he never left." И когда Нарадамдас Такур прибыл туда, в Джагранхапури, и пришел в храм Тота Гопинатха, Мамут Такур поведал ему о том, как Чайтанья Махапрабху ушел из мира, что он просто вошел в алтарную и уже не вышел, никто его не видел после этого. И когда Нарадамдас Такур had the darshan of Gopinath, where Mahapu had entered into him, then he was weeping with Hagoranga Hagoranga. Very dramatic realization of Mahapu's disappearance here. Стоял там, и он переживал вот эту лилу ухода Шри Чайтаньи Махапрабху, того, как Махапрабху вошел в Гопинатха, и он смотрел на Гопинатха и рыдал, испытывая сильнейшую разлуку с Чайтаньей Махапрабху. So then he went to Bengal. Затем он отправился в Бенгал. Srinivas Thakur had left this world. But he met his brothers who were still alive, Srinidhi and Sripati. Srivas Thakur уже ушел из этого мира тоже, но там жили его братья Шринидхи и Шрипати. He went to Shantipur. Затем он отправился в Шантипур. Srila Advaita Charya left this world, but three of his sons who were great Vaishnavas, that is the Krishna Mishra and Gopal Mishra and Achyutananda. И Адвайта Ачарьи уже не было, но там было трое его великих вайшнавов сыновей. Ачютананда, Кришна, Миша и Гопал Миша. He went to Амбика Кална. Он затем отправился в Амбика Кална. And he met with Ридай Чайтанья. И там встретил Ридай Чайтанью. He traveled and visited all the places of Mahapu's main associates who were still alive. Посетил все места, связанные с силами спутников Чайтаньи Махапрабху или тех, кто еще был на земле. He went to Kardaha and there he met with the two wives. Nityananda had left. He met with his wives Vasudha and Janaka Thakur. Затем он отправился в Кардаху и там он познакомился с двумя супругами. Nityananda Prabhu Vasudai and Janava Thakurani. So Janava Thakurani said, you should organize a very big festival in Kathuri and invite all the Vaishnavas from all the three dharams to come there. Janava Thakurani попросила его, организуй большой праздник, фестиваль в Kathuri и пригласи всех Vaishnavas из Пури, из Навадвипа, из Вриндавана принять участие в нем. So, those three personalities, they were going and inviting the Vaishnavas from all the dharams. And sending messages to them to come. Yes. И тогда Шамананда, Шринивас, Нарадам, они отправились повсюду приглашать всех вайшнавов, всех трех дам принять участие в этом большом празднике. So when фестивале. Srila Narottama Thakur was coming back to Kathuri, his home village. И когда наконец Srila Narottama Thakur возвращался обратно в свою деревню Kathuri, news arrived before he arrived there that he was coming, and all the villagers came out to greet him. Тоже новости тогда как-то разошлись повсюду по деревне, все знали, что он скоро придет, и все ждали, все вышли встретить его. When they saw him in the distance coming, they all, Haribo, Haribo! Все радостно приветствовали его, Haribo, Haribo, когда вдалеке увидели его, что он идет. And out of all the villages, who was running in the front? И кто бежал первым перед всеми насельчанами? So his cousin brother, who had made King Santosh, was running at the front. Сантош Махарадж бежал впереди всех поприветствовать своего кузена. And when he saw his elder brother returning finally as a great Paramahamsa Vaishnava, he just fell on his feet. He's a king, but he giving dandavat pranam, he fell at the feet of Narottama Thakur. Сантош был несказанно счастлив увидеть своего старшего двоюродного брата, который наконец-то вернулся, не только вернулся, теперь он в какой-то новой постаси Парамахамсы пришел, он прямо бросился к его стопам, поклонился, царь приветствует этого Парамахамсу. And he said, oh,
Please accept me as your disciple and fill me out of такого гонитича. И Сандаш тоже попросился стать учеником Наротам Дастакора, и Наротам Дастакор дал ему дикшу. So he said, I have come here to establish the temple of Krishna and Gauranga. И затем Наротам Дастакор поведал, что я пришел сюда с целью установить храм Кришны, основать храм Кришны и Гауранги тут. Raja Santosh, he said, it will be done. And he began to organize construction of a very big, beautiful temple. Он сказал, все построим, все будет сделано, и организовал постройку большого храма. And after some months, very quickly, after some months, the beautiful temple was constructed. Построили этот храм очень быстро, всего лишь за несколько месяцев. And the time was approaching for Gaura Purnima. Приближалось время Гора Пурнимы, дня явления Чайтаньи Махапрабху. So at this time, all the persons had been invited. They began to descend on the village of Khajuraho. И к этому времени еще заранее до праздника все эти вайшнавы, которые получили приглашение прийти на фестиваль, стали прибывать в деревню Катури. The people of Khajuraho, they decorated the whole town in a beautiful way. Местные жители очень достойно приготовились к празднику, все нарядили, все разукрасили в городе. Because there'll be a jagya, there'll be deity installation, there'll be the first arti of the deities. Они знали, что будут проходить очень важные события, там будет и ягья, установка божеств, там первая арати, торжественная. So you have to decorate everything. What do you need first? Знаете, что нужно первым, когда вы украшаете все? The banana trees, yes. So they got the rings of truth. They decorated everything with the leaves of the banana trees. Взяли все, они взяли много, срезали там банановых деревьев и все украсили этими банановыми деревьями. And with the kalashis, pots with mango leaves. Mango leaves, yes. Coconuts. И потом расставили везде эти кувшинчики, украшенные листиками манго. Oh, and with kumkum and various colors, they painted everywhere, swastikas and gopal yantras. Везде нарисовали кумкумой и разными там, ну, всякими благодатными субстанциями, свастики и кама янтры. So the whole of the Khajuraho was so beautiful and auspicious. Город выглядел очень нарядно, все было очень благодатным. And all the great Vaishnavas from all the three dhams descended onto that place. И все великие Вайшнавы из всех трех дам прибыли в город. So when Janava Thakurani arrived, then Srila Narottam Das Thakur did puja to Janava Thakurani. Когда прибыла Janava Thakurani, супруга Нитянанды Прабху Narottam Das Thakur сам провел пуджу ей. Because though Mahaprabhu had left, Nityananda Prabhu had left, but the Shakti of Nityananda Prabhu, Janava Thakurani, was still there, so all Vaishnavas did puja to her. То есть Махапрабху уже ушел из мира, Нитянанда Прабху ушел, но Джанава Такурани, она Шакти Нитянанды Прабху, она, ее почтили все Вайшнавы. Шринивасачарья was preparing everything for the Pran Pratishtha, the deity installation. А Шринивасачарья заведовал подготовкой к установке божеств, Pran Pratishtha церемонии. So in Bhakti Ratnakara there's a verse describing the six deities that are installed on that day. Бхактираттакар есть упоминание шести божеств, которых установили в этот день, на этом фестивале в Катуре. Гауранга, Валабиканта, Сри Кришна, Браджамохана, Рада Рамана, Хейрадхе, Рада Канта, Намостуте. So these are the six deities. Шесть божеств, которых установили в этот день. Гауранга, Валабиканта, Си Кришна, Праджмохан, Радараман, Радаканта. So Шринивасачарья made all the preparations. You know, you have to put on the blindfold. Шринивасачарья заведовал всем. Божества готовят, он закрывает повязкой глаза, все мантры нужно правильно произнести. And Janava Thakurani was going to make the first offering of bhog. Джанава Такурани, она делала первое подношение Боге Божеству. So the whole morning she herself was cooking, making many, many preparations. Она сама готовила все утро напролет, чтобы приготовить множество блюд, чтобы была возможность покормить Божества. So the devotees were getting ready for kirtan. Преданные готовились к киртану. So there were many madanga players and vina players. Там было много потрясающих музыкантов, игроков на мриданках, вина, flute players, флейты, крокодил players. Музыканты. So before the kirtan started,
Then all the musicians were tuning their instruments. And only the sound of the instruments being tuned made everyone's hair stand on end. Просто от звучания вот этой настройки инструментов у всех уже стали волосы дыбом. Srila Narottama Das Thakur personally worshipped all the instruments. Srila Narottama Das Thakur сам лично почтил все инструменты музыкальные. Offering the flowers. Каждому музыкальному инструменту to the mridangas. Мридангам цветы предложил всем. Giving sandalwood paste to the cartels. Карталы украсил сандаловой пастой. He worshipped all the kirtaniyas. Почтил всех with garlands and sandalwood paste also. Всем киртанистам нанес на лоб сандаловую пасту, гирлянды одел на них. Because Харинам Санкиртан is no ordinary thing. Потому что Харинам Санкиртан это необыденное что-то. So the mridangas, the cartels, the musicians all are the transcendental paraphernalia of Gauranga Mahaprabhu's Prem Naam Sankirtan. То есть и все музыкальные инструменты, караталы, мриданги, цимбалы, и сами музыканты, все они трансцендентные парафиналии вот этого Прем Харинам Санкиртана Шри Чайтанья Махапрабху. And when they were all ready, then they began to play. И когда все было готово, музыканты заиграли. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna, Krishna, Krishna.
their swarups, their spiritual forms in Gaura Lila, and then their spiritual forms in Krishna Lila. And they realized how this Maha Sankirtan was the Maha Rasa Lila of Radha and Krishna. И осознали, что вот этот Харинам Санкиртан это Махарас Харинам Санкиртан. Махарас Лила от Вриндавана. Которая отражает Махарас Лилу Вриндавана. And they dance in that Rasa Lila for their Lord Brahma. И в течение дня Господа Брахмы все танцевали в этой Rasa Lili. And then, after some time, they came to external senses. Через некоторое время ко всем стало возвращаться внешнее сознание, восприятие. That Advaita Acharya disappeared. И они уже не видели рядом с собой Advaita Acharya. And Siddhartha Thakura disappeared. Скрылся и Шрила Харидас Такур. The associates of Advaita Acharya began to cry and roll on the ground. Приближенные спутники и последователи Advaita Acharya в слезах стали кататься по земле. They saw Mahaprabhu had disappeared. Вдруг увидели, что Махапрабху не стало. Rupa Goswami и Sanatana Goswami had disappeared. Исчезли Рупа, Санатана Госвами оттуда. And all devotees were weeping and rolling on the ground. И преданные просто как дети разрыдались и катались по земле. No one can describe the intense separation they felt after such ecstatic meeting. То есть после вот этой нектарной встречи невозможно описать боль их чувств разлуки. But Srila Narottam Das Thakur, he tried to express it in one song. Srila Narottam Das Thakur попытался выразить вот эти эмоции, вот эти чувства в одной песне. Jhanilo Premadana Oh, Gopal Bhagavad Goswami, Oh, Raghunath Bhagavad Goswami. Ek Kal Kot Gela Gauranga Maharaj, and when the king of heaven
dancing so beautifully in Sankirtan. Where did he suddenly go? Каждая песня Шрилы Наратамдас Такура подобна океану Бхавы. Sometimes devotees used to come to Srila Gopishwara's Bhagi Maharaj and say, Oh Maharaj, how can I get Krishna praise? Иногда преданные приходили на даршан к Шриле Гопишваре с Бабаджи Махарадж и говорили, О Махарадж, ну как же нам обрести Кришна прему? Oh, very easy. For only 2 paisa you can get. А он отвечал, запросто, за 2 копейки вы можете приобрести Кришна прему. Really? How is it possible? Все удивлялись, как это возможно. Go to the marketplace and buy a copy of Srila Naratam Das Thakur's 2 song books, Prema Bhakti Chandrika and Prarthana. А он говорил, да, сходите на базар и купите за 2 копейки там 2 песенника Шрилы Наратам Дас Такура, Прарthana и Кришна Бхакти Чандрика. Prema Bhakti Chandrika. They are written in deceptively simple language. Они написаны обманчиво простым языком. But they contain very profound siddhanta, very profound bhavas. Но несут в себе очень глубокую сиддханту и глубокую бхаву, настроение. Whatever we need for our bhajan, everything is there in Prarthana
And Prema Bhakti Chandrika, if we can live according to those songs. Pratani и Prema Bhakti Chandrika присутствует все необходимое для бхаджаны, если мы готовы жить в соответствии с предписаниями, изложенными в этих песнях. Now, Srila Narottam Thakur became so famous and influential. И после этого времени Шрила Нараттама Дас Такур стал очень известным, знаменитым повсюду, прославленным. Many persons were coming and they're taking initiation from him. Стал очень популярен, многие хотели принять прибежище у него, стать его учениками. From very high-class Brahmin families like the Gangadharayan Chakravarti. То есть даже те, кто был родом из высококастовых брахманских семей, такие как Гангадхараян Чакраварти, стремились стать его учениками. So it was causing a disturbance in the very the society that was very strictly following Karma Kanda and the rules of Smriti Shastra. Those who followed the Smriti Shastra rules of Karma Kanda, they're called smarta Brahmin. It doesn't mean they're smarter than the others. Smarta means who follows the Smriti. They're called smarta Brahmins, and they were very upset with Srila Narottama Das. Это ситуация того, что он, будучи каяста, со слоем стал давать посвящение брахманам высококастовым, вызвало возмущение и скандалы среди общины смарта брахманов, тех, кто строго придерживался вот этих уставов сословия, принципов Карма Канды. Они стали выражать недовольство в адрес Шрилы Нараттама Дас Такура за то, что он гораздо толще. Шрила Нараттама Дас Такур came to the house of one Brahmin named Vipragas. Однажды Шрила Нараттама Дас Такур пришел в гости к одному брахману Випрагасу. So in his house he had a big grain storage, but he was afraid to go there because a very poisonous snake was living in his grain storage. А там у него было огромное хранилище для зерна. Но он боялся туда ходить за зерном из-за того, что там жила ядовитая змея, пряталась в этом зерне. But when Srila Narottama Das Thakur came there, the snake disappeared. Как только Narottama Das Thakur пришел в гости, побывал в доме, эта змея вообще исчезла. And in the place where the snake was living, instead they found very beautiful deities of Gauranga and Vishnupriya. В том месте, где пряталась змея, вдруг нашли божества, очень красивые божества, Гауранги и Вишнуприи. And when Srila Narottama Das Thakur was singing kirtan, the deities ran out from the snake hole and came, Gauranga and Vishnuprii came and sat very lovingly in the lap of Narottama Das Thakur. То есть вообще чудо произошло, Narottama Das Thakur сидел в доме и пел киртан, и вдруг оттуда вот это два хранилища зерна, с того места, где жила змея, in front of everyone's eyes. На глазах у всех выбежали божества, заползли, сели ему на колени, Гауранга и Вишнуприя. So then many of the brahmanas were saying, forget this smarta stuff. And they wanted to take shelter and take diksha from the Narottama Das Thakur. Тогда брахманы решили, знаешь, забьем на этот смарта. Брахманизм наш, хотим стать его учениками. So one day, there was one brahman, smarta brahman, his name was Shivananda Acharya. Среди общины смарта брахманов был один Шивананда Ачарья. And he had two sons. У которого было два сына. Named Рамакришна. One was named Рамакришна. Одного звали сына. Рамакришна and Hari Rama. И Хари Рама. Хари Рама and Рамакришна. Рамакришна и Хари Рама. So he told his sons, So he told his sons, take this goat and this buffalo to the temple of Durga and sacrifice them to Durga. Then you can get more money by killing animals and offering them to Durga. Козла и осла? И отведите в храм Дурги и зарежьте их там для Дурги, чтобы ну побогаче мы жили, чтобы все было хорошо у нас. So the two young Brahmins were setting off with their goat and their buffalo. Буйвола, не осла. Взяли козла и буйвола и братья повели их. And on the way, they met Srila Narottama Das Thakur and Ramachandra Kaviraj. He was a disciple of Srinivas Acharya actually. But it is said that Narottama Das Thakur and Ramachandra Kaviraj, they are abhinatma, abhinatma, like one soul, very, very close. Но по пути братья встретили Narottama Das Thakura и Рамачандра Кавираджу. Рамачандра Кавирадж был учеником Шринаваса Ачарьи. Но он так близко дружил с Narottama Das Thakuram, считалось, что они были абхинатмой, что одной душой. То есть
Srila Naratam Das Thakur used to like to hear Harikatha from Ramachandrika. Srila Naratam Das Thakur обожал слушать Харикатху Рамачандра Кавираджа. So you can see in some of his songs, he says, Рамачандра Санга Маге Наратама Дас. It's that person. То есть это Рамачандра, который There's a history behind every song. Упоминает нескольких байдинов, по которым он тоскует, что он с ним близко дружил, он любил слушать его катху. So when the two Brahmin, young Brahmins, they saw Srila Naratam Das Thakur, They were astonished by his effulgence. И когда эти юные брахманы увидели Шрилу Наратама Дас Такура, были изумлены вот этим сиянием, которое он излучал. He said, and Наратама Дас Такура told them, you should give up this so-called puja, because it's completely rajasic and tamasic to give pain to animals to offer to Durga. И видя, как они ведут этих животных, он понял, что они ведут их на убой в храм Дурги. Он сказал, знаете, пора положить конец вот этим вашим ритуалам, потому что это просто полная раджас и тамас, и никакого блага это никому, страдания этих животных не приносит. Just to fulfill your own material desires. Ради своих мирских желаний готовы убивать другие существа. Don't do rajasic and Tamasic worship, even not sattvic, do nirgun worship. Worship Radha Krishna and Yabilastashunyam without any desires at all, just to please them. Ну зачем вы вот этим занимаетесь? Прекратите вот это традиционное, тамасичное служение. Даже не нужно вам сатвичное служение. Просто служите Радхе Кришне без всяких желаний, а не Абилашита. So then they told the goat and the buffalo, then tied it on your free go. Братья отпустили козла и буйвола на волю, просто развязали их и бегите. And then they took bath in the Padma River. Омылись в реке Падме. Two more brahmanas, smarta brahmanas, now diksha. И еще более смарта брахманы получили дикшу от Шрилы Наратама Дас Такура в этот день. So then, the Shivananda, their father became very upset. Ну, конечно, это совершенно не порадовало их отца. So he called, Mithila is a very famous place of learning, like Cambridge or Oxford. He called the pandits named Murari to come from Mithila and to preach to his sons. И тогда он призвал одного ученого пандита из Мотилы. Мотила славилась, это было центром учености, как Кембридж или Гарвард. Он призвал этого, what was his name? The sons? Oh, the Murari. Murari. Призвал одного ученого Murari, чтобы тот проповедовал его сыновьям. But because the two sons had already surrendered to Srila Naratama Das Thakur, then the Shakti had come to them. The mercy of Srila Naratama Das Thakur had come to them. And they became so learned at once, and they defeated, the two sons defeated the scholar that the father had brought from Mathila. То есть отец вызвал этого умного профессора из Мотилы, чтобы тот толковал сыновьям, что они глупостями занимаются, связавшись с Бхакти, но сыновья уже зашахтились от Шрилы Наратама Дас Такура, и поэтому стали пули непробиваемыми, то есть он им что-то свое, а они ему свою седанту, и он не мог оспорить их. So then, that, Shivananda Acharya, he was very upset. Отец уже тогда вообще был расстроен. What can I do? Думал, что делать? Only my Ishta Devi can save me. Лишь моя богиня Дурга мне может помочь. So he went to the temple of Durga and prayed, please help me with this situation. Пошел молиться Дурге, помоги мне эту ситуацию решить. So then he went home at night. His Ishta Devi, Durga, came in the dream and said, don't be envious of the Vaishnavas. You should also take initiation. So in this way, oh, Srila Naratama Das Thakur, so many disciples were coming to him, not by force. They were all surrendering to him because of his great influence. И он никого не убеждал, он ни за кем не гонялся. Все его права был настолько сильным, что все притягивались к нему как к магниту. So there was one king in Bengal. His name was Rajana Singha. В то время в Бенгале правил жил один царь Раджана Сингха. Many brahmanas came to complain to him. И много брахманов стали приходить жалобами к нему. So he said, "Don't worry, I have a scholar named Rupa Narayan." Они жаловались на Наратама Дас Такура, и царь сказал, "Вы не печальтесь, у меня есть мудрый советник Рупа Нарайан." I will personally go with Rupa Narayan to Katuri. And my court pandits will defeat Naratama Dasa. Мой главный придворный брахман, и поэтому я сам лично с ним отправлюсь туда в Катуре, и он там публично при всех покорит в дебатах вашего Наратама Дас Такура. So the king set out with his pandit and with his entourage of the disciples of that Rupa Narayan.
Он взял своего этого придворного пандита, Рупа Нараяна, его лучших учеников, и с этой маленькой свитой он отправился в путь. So they were traveling, traveling, and on the way they stayed in one village called Kumarpur. По пути они заночевали на ночлег, обратились там в Кумарпур. So, Ramachandra Kaviraj and Ganganarayan Chakravarti, they heard the news that the pandit was coming. He was a big Vijayi who had conquered all directions. А этот Рупа Нараян был очень известным пандитом, дигвиджаем, и Рамачандра Кавирадж and Ганганарайан Чакраварти проведали о том, что этот пандит собирается приехать с полицей учить, ну, с Наратам Дастакуром в Катуре. So they were thinking, oh, Sri Narottama Thakur Ganganarayan Chakravarti was thinking, my Gurudev, you should not be disturbed by this, let's make a plan. И Ганганарайан Чакравати думал, зачем мешать Гурудеву, Баджине вообще иметь дело с этим каким-то пандитом, надо что-то придумать, чтобы даже не вовлекать Гурудеву в это. So they went to Kumarpur, and they disguised themselves as some street vendors. Они отправились вдвоем, Ганганарайан Чакравати, и сами отправились в эту деревню, где ночевал царь со своим придворным ученым. Переоделись в одежды продавцов, там уличных чего-то. Рамачандра Кавирадж became a tambul merchant. Рамачандра Кавирадж там переоделся в продавца обетеля, пана на уличного. And Ганганарайан Чакравати became a pot seller selling clay pots. А Ганганарайан Чакравати притворился продавцом там глиняных изделий, so, ложечек там. The king and Rupa Narayan, they were staying in the camp. And some of the students of Rupa Narayan came to the marketplace to buy some things. Inside там они остановились, разбили шатры себе там где-то ночевали, а некоторые ученики этого Рупа Нараяна пришли в город там купить себе там что-нибудь. So then some students said, oh, how much is this tambul? И эти студенты спросили, почем ваша тамбула? So then the tambul seller, he replied to them in pure Sanskrit. А продавец тамбул ответил им на прекрасном санскрите. So then they were surprised. Они удивились. And then the two of them, Ganganarayan Chakravarti and Рамачандра Кавирадж, they were discussing philosophy with each other. What's going on? И пока студенты там решали, сколько тамбул им купить, even the poor educated people are speaking high philosophy in Sanskrit in this village. На их глазах продавец глиняных чашечек и продавец тамбулы вдруг заговорили там о очень мудреной философии, там на санскрите. Они думали, что тут происходит, эти простые люди владеют санскритом, философию знают, что это за деревня. The path of Vaishnavism is superior to the path of smart Brahmins. The student was soundly beaten. But they said, oh, our teacher can defeat you. So then they went back to Rupa Kaviraj. Rupa Narayan. Пошли обратно к своему учителю, туда в лагерь. Рупа Нараян Пандит. Рупа Нараяни. So then, Rupa Narayan Pandit and the king came, Raja Narasingha. Это их заинтриговало, когда они сказали, там, про людей, про философию, на санскрите. So by now, everyone in the village had gathered around. Царю стало любопытно, он сказал, я с вами скажу туда посмотреть, это Рупа Нараян пошел. И вообще вся деревня уже сбежалась туда. It was very embarrassing for Rupa Narayan Pandit, because in front of everyone, the pan seller and the pot seller defeated him in a Sanskrit philosophical debate. И ситуация оказалась очень позорной для придворного пандита, потому что прилюдно он проиграл в дебатах этому продавцу тамбулы и продавцу там глиняных чашечек чая. It was extremely embarrassing. Это было вообще жутко для него. So then they went back to their camp. Они вернулись. Oh, they said they couldn't believe it. They said, "Who are you?" Они говорили, что происходит? Вы кто вообще? We are the very unqualified disciples of Srila Narottam Dastakura. Then the king said to Rupa Narayan. Царь сказал Рупе Нараяне. I don't think we should go to Katuri. Because if he's pan-selling disciples and making disciples,
can defeat you. What will happen when you meet the guru? Он сказал своему этому пандиту: ты знаешь, если ты сейчас так попозорился в дебатах с учениками этого Наратанда Стакура, этим продавцом пана и глиняных изделий, то что произойдет, когда ты их учителя встретишь? This was already embarrassing enough. We don't want to get more ill fame. Так уже срамились мы с тобой тут, больше нам не надо. Пойдем домой. So they agreed, we'll stay here tonight and we'll go back. Давай просто заночуем и завтра спокойненько вернемся во дворец. So in the night the king was asleep. И ночью они легли спать. And in his dream he saw his Ishtadevi, Durga. Вдруг царь видит свою богиню Ishtadevi во сне. She had a big sword. У нее в руке огромный. And she grabbed him and said, I will be very satisfied to cut off your head. Его любимая Ishtadevi хватает его за волосы во сне, берет саблю в руки. Сейчас я с огромным удовольствием отрублю тебе эту голову. Only Narada Stakur's mercy can save you from eternal damnation. Вечного проклятия тебя спасет только милость Нарада Стакура. So then the king in the middle of the night woke up. Царь от этого кошмара вскочил весь в поту. And he took a cloth over his head. Взял быстро, что-то накинул тряпку. And secretly in the night he set off to go to Katuri. И помнит, побежал там ночью в Катуре. So he came there to the place of Шри Нараттана Стакура in the night. Ночью прямо прибыл туда, к дому Шри Нараттана Стакура. I have to surrender to him, otherwise Дурга will kill me. Гонимый страхом, понимаешь, что наконец мне от Дурги будет, если я сейчас не извинюсь. So just as he was going there, he saw another person covered up, also covered. А там крался в темноте, видит, кто-то рядом крадется, тоже с тряпкой на голове. And he looked. Присмотрелся. And he saw, it's Rupa Narayan. Это Рупа Нараян, что ли? He said, Pandiji, what are you doing here? Pandiji, а ты что тут делаешь? Rupa Narayan said, oh, Maharaj. Рупа Нараян, о, Махарадж, это вы? I had a dream. Мне сон приснился. The king said, say no more. I know. I already know. Царь сказал, я все помню, я тебя понял. Больше можешь начать, продолжай. And then the two of them, they went to Srila Narottama Thakura and they fell down at his feet. И вдвоем они уже пришли туда, на даршан Шри Нараттана Стакура. They begged for his mercy. Пали ниц перед ним, стали просить прощения, милости. And Srila Narottama Thakura gave them diksha. Srila Narottama Thakura дал им дикшу. And all the Brahmin followers of that Rupa Narayan, they also, because they saw. А теперь все последователи этого Рупа Нараяна его увидели. Now the king has become a Gaudiya. And the king gives us donations. We also have to become Gaudiya. So they also became Gaudiya Vaishnavas. Так, если царь стал Гаудия Вайшнавом, а он дает дакшину, поэтому лучше мы тоже все получим дикшу и станем Гаудия Вайшнавами. So, Ау Бау Карта Бхарджан Лера Гара Вишасай. Sahaja Sakhi Vaiti Smarta Jat Gosai Ati Bari Chuda Dari Gaurangana Gari Toto Kari Hei Tera Sangi Nahi Kari. There are 13 Apasampradayas and among the 13 deviant sects of Gaudiya Vaishnavism, one is the Smarta, where Gaudiya Vaishnavism has been mixed with the philosophy of Smarta Brahmins, and that Apasampradaya comes from those insincere followers who became Gaudiyas only to get the favor of the king. Мы знаем, что существует 13 апасампрадай, ложных сампрадай, то есть искажение от учений Чайтанья Махапрабху, и смарта упоминается среди 13. И вот эта смарта как раз есть вот эта веточка от этих неискренних брахманов, смарта-брахманов, которые предварили, что они хотят быть Гаудия Вайшнавами, из-за того, что царь стал Гаудия Вайшнавом и старший пандит. И вот пошло вот это искажение, смешение традиции Гаудия Вайшнавизма и традиции смарта брахмана. Вот оттуда это берет начало. So now Srila Narottama Thakura, his influence spread everywhere. He had so many disciples. И теперь еще Нараттама Стакура был чрезвычайно популярен, авторитетен, повсюду у него были ученики. But he never thought it was by his own power. Но он не считал, что это его собственная заслуга, что у него столько учеников. Шри Гуру Каруна Синду Адама. Он не считал себя океаном милости. Шри Гуру Каруна Синду.
My Guru Dev is ocean of mercy. Он говорил, мой Гурудев это океан милости. I am not the friend of Adamajanarabandhu. I am not the friend of the fallen. Я не друг падших. Guru Dev is their friend. Мой Гурудев и друг всех падших. I am not bringing everyone to life, to spiritual life. Lokanath Lokera Jivana. My Gurudev Lokanath Das Goswami is the Jivan. He is giving life to everyone, not me. Okay. I am only his puttas, his instrument. Не я оживляю всех вот этим потоком духовной жизни, это мой Гурудева. Локанат Локера Дживана. Это он оживляет всех. И я всего лишь пылинка на его стопах. So if you want to preach and be successful, you cannot do it with ahankar, false ego. I am the doer. Karta aham iti manyate, ahankara vimudatma. Если вы хотите быть успешными в проповеди, в помощи другим, вы никогда не понимаете, что если у вас вами будет, если вы движимы ложным эго, ахамкарой своей, что вы такой великий проповедник или успешный проповедник, это обреченная, это дорога в обрыв. То есть вот этот урок извлеките. Каликалер дхарва кришнанама санкиртан кришна шакти бина нахи тараправатан. Without being empowered by Krishna, anyone cannot spread the holy names. Нужно быть уполномоченным шакти Кришны, чтобы получилось распространять харинам санкиртану повсюду. So first we have to become like fruit dust at the lotus feet of Guru. Поэтому следует просто стараться быть пылинкой на лотосных стопах Гурудева. Then Krishna Shakti will come. А тогда Кришна Шакти пойдет через нас, и мы сможем быть инструментом помочь другим, другие получат благо через нас. Towards the end of his manifest pastimes in this world, Srila Narottama Thakur became as if paralyzed. И к завершению, к концу своих лил на земле, шел на там даст такую юл, такую юлу, что как будто бы он уже был парализован. So those who are envious, they said, ah, just see, because of the sinful activity of giving diksha to brahmanas, now he is paralyzed. This is a sign of his sins and offenses. И завистливые и злостные языки стали болтать уже, вот он наказан за свои грехи, как он смел брахмана инициировать, сам будучи шудрой, вот сейчас он наказан параличем за это. So his disciples were weeping. They could not tolerate this criticism. А для учеников было невыносимо слышать такую гадкую критику в адрес своего Гурудева. Все постоянно плакали от этого. Srila Narottama Thakur, he is now having the pastime of sickness, the old and cannot move. Srila Narottama Thakur уже так внешне лежал, как неподвижно, едва-едва передвигался. He told his disciples, you should organize one big mela, a dharma sabha, and invite everyone to come. И он сказал ученикам, организуйте большой фестиваль и пригласите всех. So they organized it and many people came. Even all the envious persons came. И ученики пригласили всех, и даже завистники собрались туда на этот праздник. So they carried Srila Narottama Thakur on a palanquin because he could not move. Ученики принесли Srila Narottama Thakur туда на паланкине, потому что он лежал уже неподвижно. And then when the kirtan was going on, he jumped up and went in the middle of the kirtan and was dancing like a young man. Haribo, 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 haribo. Когда начался киртан, внезапно он соскочил с этого лежака и стал прыгать, как юноша, там выше всех присутствующих, кричал «Харибол! Харибол!». And then he went back to his asana. А потом вернулся, лег туда на носилки и снова лежал неподвижно. Then everyone could understand that the Vaishnavas are prakrita, supernatural, transcendental. Замолкли глупые языки тут же, и все поняли, что Вайшнав, он трансцендентен, Вайшнав. На карма, банданам джанма, вайшнаванам навиттите. They have no birth, they have no death, they have no karma, they have no illness. Они поняли, что Вайшнав находится вне юрисдикции рождения, кармы смерти, кармы болезни. Дрсва, субхава, джамитава, кушаста, доша, на пракритаттами, бхактаджанасы, пасят. Гангам дасанна калубудбуда пейнапанка брахмадраваттам апикачати нира дхармай. Just like the river Ganges in the rain season may seem polluted, but it is always transcendental. So similarly, it may seem like a Vaishnava is becoming old, dying or becoming sick, but this is all material vision, they are always transcendental. Подобно тому, как сакральная божественная река Ганга иногда покрывается грязной пеной,
то Вайшнав может внешне иметь какие-то изъяны, там, слепоту или глухоту, что угодно, но это все настолько поверхностно и никак не принижает его духовного достоинства, его духовной мощи. Only they have the pastime of being sick, of being old, of being poor. This is only to give the chance to others to render some service and make their life successful and deepen their attachment. Но Вайшнав, когда он являет эти болезни, старчества или бедности, он делает это, чтобы растрогать каменные сердца и чтобы вызвать желание послужить ему, чтобы дать возможность другим приблизиться к нему, чтобы они побеспокоились, захотели что-то сделать для него. Early Bulboa, Madan Boha, Early Bulboa, Early Bulboa, Madan Boha, Early Bulboa, Early Bulboa, Early And when the last day of my life comes, когда наступит последний день моей жизни, I will come up to the bank of the river. Я подойду к берегу реки. I will cry, Ha, Radha Govinda. И я закричу, О, Радха Говинда. And Bhakti will go, I will give up my life and float away. И просто упаду в поток реки и уплыву. So, Srila Narottam Das Thakur had written this beautiful song. Come and come on, Brajabas, when will my desire be fulfilled, then I will be eternally residing in Braja. So at the end of his life, he told his disciples, Oh, take me to the river. He was very old and he got into the water. And Gandharva and Chakravarti and others began to massage his body. And his whole body melted in ecstasy, became like milk and floated away. Вдруг тело стало плавиться просто таять прямо под их руками, как превращаться в молоко и утекать по течению реки. They could not
один Бог. Вообще никто не понимал, что происходит. So they came back from the river. И когда они вышли из реки, we have to make the Utsav now. Tiruva Utsav, disappearance. Они поняли, что Гурудев ушел, но что делать, надо организовать праздник в честь его ухода. So they made the disappearances. Они организовали праздник. Hare Krishna, Hare Krishna. Thank you.
way, very beautiful and sweet, Champak Manjushri went back to the service of Radha Krishna. And if you will follow the teachings and the life example of Srila Narottam Das Thakur, then you may also float away in the Jamuna and go and serve Radha and Krishna under the guidance of Lalita Sakhi. In the Gan of Lalita Sakhi, under the guidance of Sri Rupa Manjari. И если вы будете следовать наставлениям Шрилы Нараттама Дас Такура и его примеру и личного поведения, то Бог тоже может посчастливиться уплыть лишь по течению Ямуны и оказаться на Голоке Вриндаване, служить в Гане Лалиты Сакхи под руководством Рупы Манджари, Радхи Кришне. Шрилы Нараттама Дас Такура!